Повторение судьбы и мечты, повторение заветного слова среди школьной шальной суеты. Кто-то влюбит снова и снова. Ну а мы за привычный порог переступим, будь легким прощанье. Наша жизнь самый длинный урок. Встреча миг на года расставания. Мы уйдем, но вернемся опять. Наша память, как вешние воды. Повторить можно многое вспять, не вернуть только школьные годы. Мы уйдем, но вернемся опять. Наша память, как вешние воды. Повернуть можно многое вспять, не вернуть только школьные годы. Василий, вы серьезный человек. Вот такие серьезные песни поете, глубокие, сердечные. А веселые что-нибудь исполняете? Нет? Или вы просто по жизни вот такой? Есть, конечно, и веселые, есть. Есть, да? Я и привез такие веселенькие песни. А вот на зрителей вы выступаете? Какие лучше воспринимают? Или всякие любые? Всякие. Я всегда в конце своего концерта я всегда или частушкой заканчиваю, или какой-то, или веселой песней, чтобы осталось, ну не горечь осталась какая-то, а чтобы... Позитив такой. Да, чтобы весело было, чтобы ушли с улыбкой на лице. А вот концерты часто приходится давать? Раньше чаще выезжал на концерты, то есть у меня сольные концерты. Я сажусь на машину и еду там, поначалу договариваюсь, а договариваюсь с кем? По санаториям. Берут? Да, а потом уже они услышали меня, и уже звоню, когда можно приехать. Вот такого числа приезжаю. Я инструменты в машину и поехал. И гитару, и гармонию? И гармошка, и гитара. И душевные принимают хорошо. Сидят, плачут, наверное. Да, вот когда, особенно вот песня о маме. Ну, а веселенькая, значит, тоже у вас есть. Да. Разгрызи-ка, бабушка, мне аресы грецкой. Зубки твои крепкие слепят белизной, а мои остались в армии советской под землей казахскою в шахте пусковой. Расти единственный мне волосик детской, кудри твои крепкие слепят белизной, а мои остались в армии советской под землей казахскою в шахте пусковой. Ой, заплатю, бабушка, ой, напьюсь стрелецкой. Намекают девушки на мой грех мужской. Говорят, остался он в армии советской под землей казахскою в шахте пусковой. Но одна решилась в этой жизни светской, лысому, беззубому назвалась женой. И нет у ней претензий к армии советской. Нет, не все теряется в шахте пусковой. Вот такой Василий Сидякин из города Снежинска. Играет на гитаре, поет, сочиняет. Добрый, веселый человек. Мы ждем ваших откликов, писем. У нас будет еще одна передача. Василий будет играть и петь под гармонь. Но как он играет, поет под гитару, вы нам напишите. Адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». И не забывайте, что у нас в программе есть хороший, добрый друг. Это Народный хлеб. Они нас периодически подкармливают. Присылают нам вот вкусненькие всякие вещи. Я думаю, что и вам они тоже нравятся. И до новых встреч!